Средний танк восьмого уровня. За время существования игры он успел ощутить на себе и всеобщую любовь, и лютую ненависть. Но его главная отличительная черта всегда оставалась неизменной. Он никогда не был обычным. Премиум танки в нашей игре это всегда что-то странное. Уникальный геймплей! Сколько раз мы слышали эту фразу? Она подразумевает что-то большее. В ней есть подтекст. Любой прем-танк это все равно танк. Он также стреляет и ездит, танкует и нагибает. Но всегда, всегда есть какой-то подвох. И подвох Эршинга — это скорость. Стоит только взглянуть на ТТХ, и сразу в глаза бросается максималка в 40 километров в час. 40 километров! Это, мягко говоря, так себе результат. Тем более, что речь идет о среднем танке. Хуже становится только, когда выкатываешься из ангара в бой и понимаешь, что свою максимальную скорость на ровной поверхности Першинг выжимает никогда. 32 километра в час. Вот все, что способен показать американец, когда не едет с горы. Удельная мощность меньше 10 лошадей на тонну делает Супер Першинга самым Медленным танком среди одноклассников. Да что там одноклассники? Он даже тяжелым танком проигрывает. И это мы не о каком-нибудь AMX 100 Нет. ИС-3. Советский тяж легко обгоняет американский СТ на прямой. Проехать в гору можно вообще не говорить. Хотя тут есть что упомянуть. Дело в том, что задним ходом наш недо-СТ набирает скорость быстрее, чем когда едет вперед. При таких исходных данных на нем одновременно медленно можно карабкаться на гору как передом, так и задом. Так сказать, симметрия страданий. Как ни крути, с любой стороны корма. Почему так происходит? Все просто. Дело в том, что Супер Першинг обвешен броней так, что она просто не позволяет ему ездить быстро. Башня американцы имеет очень причудливую форму от чего пробитию даже в уязвимости становится крайне сложно. Нет, не потому, что уязвимости здесь крепче чужих, а потому, что еще надо попасть. Устрашающая весь уровень БЛ-10 бьет в них где-то 4 раза из 10. Во всех остальных случаях снаряд либо летит мимо, либо не пробивает. Бронебойными, конечно, но не пробивает. Подкалиберы другое дело. Они-то шьют все, что угодно. Это понятно. Но кто стреляет из бл 10 под калиберами? Чугунная башня и хорошие углы позволяют супер першингу чувствовать себя комфортно на горках. На том же Химмельсдорфе он может высунуть башню и просто стрелять. Большинство врагов не смогут сделать ничего. На всем уровне себе такое позволить могут только Супер Першинг и Т-32. Но если благодаря башне и УВН 32-й еще может так, то вот так уже не способен никто. В реальной жизни лобовая броня Супер Першинга была сделана из борта подбитой пантеры. Причем поставили ее в несколько слоев. В буквальном смысле. Если начать считать приведенную броню в ЛД, то в сумме получим устрашающую цифру – около 300 миллиметров. Посчитать точнее ее просто невозможно, но одно очевидно – на восьмом уровне это один из лучших результатов. Вот только одно «но». Не кажется ли вам, что это как иметь самый навороченный мангал, но жить в Гренландии? Ну, то есть, как часто враги стреляют в ЛД? Один-два раза в месяц? Да даже начинающие игроки знают, что обычно самым уязвимым местом является НЛД. Обычно. С першим все не так. Нижний бронелист сделан по тому же принципу, что и верхний, а потому не сильно уступает ему в прочности. Такая конструкция брони вообще не имеет аналогов. Понятно, что действительно опытных игроков вам обмануть не удастся. Но рефлекторное желание большинства будет одно: выстрел в нижний бронелист, а потом не пробитие и недоумение. Главное не забывать, что перш как колобок, что не лицо, то мякиш. Броня делает из Супер Першинга настоящий танк первой линии. Да, этот танк средний, но выполняет работу тяжелого. И это еще одна странность, хотя она объясняется проще всего. На самом деле, Супер Першинг – тяжелый танк. Американцы никак нельзя считать СТ. Все его ТТХ говорят о том, что он тяж. Подобных парадоксов в мире танков немного, но они есть. Грубо говоря, Супер Першинг такой же средний, как ФЦМ тяжелый. Единственное, что у него как у СТ, так это орудие. И оно, на удивление, обычное. Это же непривычно видеть в этом танке что-то настолько стандартное. Нормальное сведение, нормальная точность, нормальная альфа. Обычный средний танк. Но перш был бы не першим, если бы и тут не выпендрился. Маленький нюанс. Бронепробитие. Разница по этому показателю между бронебойным и подкалиберным снарядом. на удивление большая. В ББ шьют 170 мм, а вот под калиберы 258. Это и вправду много. Такого пробития с головой хватит для любого врага, которого Першинг может повстречать. А повстречать он может максимум девяток. Место американца на передовой. Дразнить соперника своей мордой, вытанковывать по 3-4 тысячи урона. Вот задача першинга в бою. Тут главное не выдумывать. Встали лицом к сопернику и все. Никаких ромбов, доворотов и прочего. Вас скорее пробьют в катки, чем вы правильно докрутите корпус. Конечно, держать направление в одиночку он не может. Но если говорить на чистоту, никто не может. Вы должны понимать, что если в бою кто-то и должен приковывать к себе внимание врагов и впитывать урон, так это Перш. Он один из немногих, кто способен максимально приблизиться к званию «Непробиваемый». И да, жаль, что он никогда так и не встретит Батчата.